Такой писк печки. Так, ну что, находится он вот здесь вот. Вот очень неудобное место с пассажирской стороны. Вот, начинаете работать с пассажирской стороны. Так, проводочек в сторонку убрали. Он очень мешает. Вот. Затем, с чего начать-то? Приподнимаем чуть-чуть вот эту часть. Вытаскиваем вот эту хрень. Ну, вот это вот сбоку. Затем откручиваем, прежде чем бардачок откручивать, откручиваем вот эту часть, которая под бардачком. А затем бардачок. Бардачок крепится на 6 болтиках. 4 болтика сверху и 2 болтика снизу. Вот раз крепление. Вот оно. Крепление одно. Вот, если вот так вот лучше видно. Вот оно первое. И вот оно второе. На 7 болтах бардачок крепится, еще сбоку еще один болтик. Сейчас на этом покажу. Ну вот одно, второе, 2 крепления. Все это сняли. Ну, сняли эту часть в самом начале. Вот. Затем отсоединили вот эту фишечку. Это подсветка бардачка. И вот эта вот хрень там для айфонов, линонов. Вот и добрались. И вот в чем нюанс. Вот жила идет толстенная. Здесь хомут. Вот он хомут. Вот он хомут. Его нужно откусить, чтобы жилу хоть чуть-чуть можно было двигать. Там отвертку просунуть. Потому что один болт очень неудобно доставать. Отвертку просовываете с торксом и вот так откручиваете. Внимательно пальчиками придерживайте болтики. Один болтик улетел. Сейчас буду с магнитом доставать. Где он там, хрен найдешь. Ну ладно, будем сейчас искать, пробовать. Отгибаете поролон, просовываете между днищем, где ноги, днищем железа и поролоном, и достаете болтик. Не так это и сложно оказалось. Так что вот, в интернете нету, все пишут, да, я хотел снять, в конечном итоге не снял, что-то пишет, читать даже особо не хочется. Вот, в ютубе нету, как эту моторчик снять. Моторчик пищал. Со второй до 4-й позиции пищит. Мне так противно пищит, как будто там сидит какая-то пищалка и пищит. Вот. Открутив, вытащив мотор, обнаружил, что подшипники в ну, не заклинитом состоянии, но очень сложно проворачивается их в процессе прокрутки вот этого, который создает вихрь, пищит. Такой писк противный. Вот смазал, попробую, посмотрю. А так вообще печка это недорогая, мотор печки недорогой, если даже китайский, там что-то в пределах 4000 и на X10. Вот. Покупайте, потому что это у меня такое не очень удобное местечко, и лишний раз лезть сюда не хочется. Вот, достали мотор, взяли сверлышки, вот такие миллиметровые, взяли шприц на 2-5 кубиков каучука. Вот смазочка, ну, у меня стандартная смазка. Вот. Просверлили отверстие и туда вот добавили смазку в шприц. Вот, и туда вот потихонечку, смазка густая, лезет еле-еле. Вот. Запихали туда смазки сколько смогли. Вот. И с противоположной стороны то же самое. Сверлить с этой стороны аккуратно сверлышком. Вот. Миллиметровым сверлышком. Говорит, не обломайте сверло внутри. Вот.
Тихонечко, аккуратненько, лучше минуточку потратить, 2 минуточки просверлить аккуратно. Но, повторюсь, это вынужденная мера. Мотор придет только через месяц. Стоит около $40, что ли. Не помню. Вот. Смазали, теперь по ощущениям крутится хорошо. Нету даже скрипов. Когда крутил от руки, прям же скрипел. Сейчас легко крутится. Но я думаю, что все равно это временное. Ну, полгода, может год. Потом все равно, наверное, начнет скрипеть. Хотя посмотрим. Всякое бывает. Так, вот нюансы. Вот, например, вы сняли бардачок, прочее, долезли, видите. Видите печку. Открутили вот эти 3 болтика. Болтики откручиваете аккуратно, они падают, потому что хрен достанешь. Откручиваете практически до конца и рукой откручиваете. Вот, и вытаскиваете. Один болтик у меня улетел. Затем, прежде чем вытаскивать печку, ну, отсоединили провод, фишку. Отсоединили. Вот так она стоит. Вот. Прежде чем что-то отсоединять и вытаскивать печку, открыли. Вот эту штучку открыли. Вытащили вот эту деталь. А потом уже вытаскиваем моторчик. Если потащите полностью вместе с этой, это очень неудобно, очень. Вот. Это первый нюанс. Сейчас чуть дальше покажу другие. Так, ну вот, поставить-то мы поставили. Крепежочки обломали, которые крепится пластик. Прикрутили на саморезиках. Ну, особо не видно. По бокам прикрутили саморезики. Вот. Гул пропал. Шум пропал. Сейчас попробуем. Вот тихо. Вспышка не включается. Вот тихо. Тишина. Ну, я думаю, все равно это временное явление. Собирать чуть-чуть по-другому. Вначале под бардачком вытаскиваете большую крышку, затем боковинку, а затем бардачок. Я вначале чуть неправильно объяснил. И самое главное, моторчик. Вначале моторчик сунули, затем вот эту вот большую круглую штучку. Вставили моторчик в эту детальку, наживили саморезик, вкрутили один саморез, повернули, все саморезы прокрутили и обратно вставили по направляющей. Я направляющую сломал. Где-то сломанная направляющая. Вспышка не включается, камера разрядилась. Вот такие крепежочки. В процессе, когда будете снимать, аккуратно. Не факт, что получится снять, не сломав пластик. Так что имейте в виду. Я сломал и пришлось саморезиками маленькими вкручивать, чтобы все это дело держалось. Что вот это самое. Там их 3 крепежочка. Так, понадобится один хомутик. 2 торкса. Вот. Магнитик с проволочкой, если упадет болтик. Вот. И разбираем. Вначале снимаем эту часть, затем нижнюю часть снимаем, затем бардачок и после этого вот эту часть снимаем. Не очень видно. Вот. Это правильное решение. Правильная последовательность. Тишина. Ну что, ничего не скрипит, не пищит.